Сегодня я вам покажу, сегодня в Киеве уже презентацию делали наши киевские коллеги. У нас уже есть результаты нашего школы -го 2021 года в России. И сегодня, в принципе, можем показать ну, уже какие-то результаты. Ну, я еще повторюсь раз, еще раз по поводу того, что мы делали. петровская первая страница. По Украине у нас работало 3,5 тысячи человек наблюдателей. 2000 тысячи человек работало по выборке, по статистической, по 2 человека на один участок. На Кировоградскую область попало 28 участков, на которых стояло у нас 56 человек. Кроме этого, мы работали... В плане мобильных групп ездили, обещали, смотрели участки. Плюс мы э, работали еще э, на офисе, э, сидела команда людей, которая мониторила выборы посредством веб-камер, которые были установлены на участке. По итогу, сейчас я вам покажу несколько картинок инфографики, которые в разрезе всей Украины э, по результатам смс-сообщений наших наблюдателей. Э, то есть наши наблюдатели фиксировали не только там нарушения, но такие вещи, как там время открытия участков, там время закрытия их, был ли кворум и ну, многие вещи. То есть это в разрезе Украины 8% участков, на которых, ну, из тысячи участков, на которых стали наши наблюдатели, открылись до 8 утра, а 7% после. Ну, то есть, в принципе, поголовная как бы там, масса участков открылись вовремя, не нарушая там законодательство, ну и как бы там как прописано по закону. Следующий момент это кворум на заседаниях этих комиссий, членов комиссии. То есть опять же видим, что в принципе в большинстве кворум был везде, на всех участках. И всего лишь 2% на заседаниях немалый кворум. То есть там по разным причинам. Просто бывают такие моменты, когда члены комиссии просто банально там. Не успевали добраться там, или поспали. Хотя, в принципе, время перевели, но все равно то есть, как бы, был такой момент. Следующий график это веб-камеры. Веб-камеры были установлены не на всех 100% ельниц по Украине. Это всего лишь 94%. Поэтому, ну и соответственно мы мониторили. Как бы мы просмотрели все веб-камеры, которые были установлены по Кировоградской области. То есть, ну, и каждый там, участок мы мониторили там, не менее 5-10 минут в любом. То есть, ну, чтобы понимать вообще, что там происходит. Еще so, один интересный момент, кстати, я не знаю, но скорее всего, многие члены комиссии просто не знали, что веб-камеры снимаются звуком. И поэтому очень много можно было услышать их рассуждений по поводу того, зачем эта камера здесь стоит. Ну и каждому... Как бы там человек, который приходил проголосовать, особенно там в сельской местности, очень ясно объясняли, зачем тут эта камера стоит. То есть следующий момент это сберегание охрана выборчих бюллетеней. По закону они должны как бы содержаться в сейфах, то есть как бы под охраной. И охранять должна милиция. То есть, ну, как видим, то есть всего лишь в одном проценте случаев э, бюллетени находились не в сейфе, и 2% когда охранялись эти бюллетени не сотрудниками милиции. Есть, были такие моменты, даже когда там, частные структуры, э, ну это скорее всего там, связано как-то с возможностью там, физических, там, количество людей в милиции, там, особенно там, в сельской местности отсутствие выборцев у списках выборцев. То есть, в принципе, где-то в среднем до 50 человек, это было массовое явление, практически на каждой второй единице не могли себя найти в списках выборцев. То есть явление такое, как бы, ну, не массовое, но ну, как не массовое, не массовое в соотношении количества этих людей, членов, ой, не членов, а вернее, комиссии, а выборцев самих. Но в среднем на каждом участке 5-10 человек, которые приходили, не находили себя. То есть и просто разворачивались, шли домой. В чем были такие моменты, мы фиксировали. Когда человек приходил, он говорит, я уже вторые выборы прихожу, и у меня нет. Или там очередные проблемы. То есть я всегда, то есть на прошлых выборах тоже там говорил, что, например, вот сосед у меня прописан, его уже нет, он умер. Но он до сих пор в этих, ну, то есть как бы, проблема в списке выборцев, она остается актуальной. То есть прошлые выборы нам рассказывали, что ну, как бы списке выборцев уже максимально подготовлены но это не так. Все равно как бы, очень много вопросов. Вечернее заседание. То есть день выбора прошел, опыт как бы закончился, началось вечернее заседание. То есть опять видим, что в принципе как бы, основная масса там более процентов, где вечернее заседание или были какие-то перечкоды, или э, то есть, было значит, это там после или техническое какое-то заседание, или после перерыва небольшого, то ну, мы По подрахунку голоси. В принципе, у каждой, у каждой комиссии была инструкция последовательности их действий. Но не все члены комиссии как бы, там, дотримывались этих инструкций. Основная как бы, проблема, это когда люди с опытом, уже там не первые выборы стоят на участке, но закон из выбора выбора он переписывается. Процедура немного меняется. И люди, основываясь на своем опыте, да, там, ну, то есть, когда они убеждены, что они делают правильно, то есть они не дотримаются некоторых процедур. Из этого 4% процента где процедур не дотримывалось. Да, это проблема с демонстрированием бюллетеней в участках То есть критического уровня э, эта проблема достигла в следующих областях, в том числе в Кировоградской области, где-то 17% участков заявляют о том, что были какие-то там проблемы, там. ну когда бюллетень должен показываться, то есть каждый бюллетень показывать, считаться можно еще двойцем. Или медленно показывать, или быстро, то есть... То есть такая проблема была. Это как бы здесь обобщено вся информация, которую, которую я сказал в вот. вот это вот идет по порушениям по Украине. Сейчас уже последний слайд по Украине, мы начнем говорить о самой Кировоградской области, то, что мы Но по Украине можно было видеть следующие основные моменты. То есть это порушение тайны голосования, то есть человек заходил там, вдвоем в кабинку заходили или там выходил из кабинки. Кстати, была проблема на некоторых участках, когда люди выходили из кабинки, потому что в кабинках было темно. Выходили с бюллетенями, смотрели, где там за проголосовать, ставили галочку за кабинкой, заходили, или уже не заходили в кабинку, и шли, бросали бюллетени на Фотографирование бюллетеня, выдача бюллетеня без паспорта, предвязание выборцев. Кстати, была ситуация в Александрии, когда нам позвонил глава окружной комиссии, э, они фиксировали следующую ситуацию, что от одного кандидата якобы организовывался подвоз своей партии. Стояли автобусы, собирали этих людей, но на момент прибытия там, журналистов как бы все они там бесследно исчезли. То есть быстренько среагировали. Эту ситуацию. Следующий слайд. То есть, по сути, медулира до результата. Э, это как бы какой процент спастерихачев, всех спастерихачев, там, выставили свои, там, таланты, в этой ситуации. Э, видим, опять же, первогазной области здесь нету. Лидера Олинская, Донецкая. Максимальная так, был, процентная доверие в этих регионах к результатам выборов, результатам голосования. Вот. Теперь идем по нашим, как бы, там момент, а Те моменты, которые были нами зафиксированы э, при анализе этих камер, самое основное, то есть, наверное, на большей половине веб камер, особенно те, которые установлены в сельской местности, это были незразумели по плямы на, на камерах постоянно. То есть мы там даже провели небольшое расследование, и поехал человек смотреть на одну дельницу, и оказалось, больная просто. Все, муки. Мухи садились на веб-камеры, они или нагревались, или я не знаю. Но мухи садились на эти веб-камеры, лазили по ним. И было такое впечатление, ну реально, когда мы смотрели первый раз, мы подумали, что кто-то закрывает рукой веб камеру специально. Не вот. видно, просто видно черное, черное, пятно. Оно налазит на веб-камеру и сидит на ней. Потом он убирается. То есть, может, члены комиссии то есть, ну, специально закрывают веб оказалось, нет. Следующие моменты это были, когда камеры установлены были, ну, скажем, классики, послание показывают, но такие. Вот тут камера в на участке 350 на 72. Когда с видно полный план, крупным планом, а человека, который голосует, его не видно. И непонятно, кто подошел, проголосовал. Один и тот же человек какие-нибудь легкие, или это разные люди. Потому что видно только руки. И в таких случаях было зафиксировано. Ну, штук 40, наверное, это точно. Те, которые мы там принципили делали. Но, и оно так и оставалось. Просто связано, скорее всего, с тем, что камеры. Сначала были вот камеры установлены, а потом сказали, ставьте камера и просто там И все. И люди там не рассчитали, там расстояние, или просто помещение не позволяло камеру процепить выше. Низкие потолки. Один момент всего лишь нам была был зафиксирован, в следующий слайд, это, а вот, кстати, черные плямы, эти вот непонятные непонятно каким предметом закрывают и кажется там она казалось, что просто это рука или пальцы вот мы нашли эту делиницу на которой вообще камера не попадала на то есть мы видим комиссия сидит с таким планом следующая фотография. комиссия с другой стороны немного где скринька непонятно деньги вообще стоят. Мы даже не смогли осветить, мы посмотрели. Это даже не интересно. Просто. даже не ясно. Это место не то Нет, нет, нет. Вот. Это те нарушения... там следующие, пока, потому что будет э -э, То есть веб-камеры это то, что мы там отслеживали. То есть какие-то там конфликтные ситуации, какие-то вбрасывания, бюллетеней, которые бы мы увидели на веб-камерах, ну мы не смогли. Ну понятно, что для этого, как бы, чтобы это все зафиксировать, надо там реально хотя бы там один человек, чтобы следил за тремя участниками веб-камер. Надо очень большую команду иметь. И все это записывать куда-то то э -э, в онлайн-режиме каким-то образом. Из тех нарушений, которые были зафиксированы на улицах, то есть по сути, какие основные? То есть это остатки агитации. То есть ну, агитацию должны были снять до дня выборов однозначно. Осталась агитация в самом городе Кировограде. Таких по центру все сняли, в отдаленных районах очень много осталось. Осталось, остались листовки свободы нашей Украины, батькивщины мы видели. Это сейчас покажем фотографии, это все это зафиксировано. И, но это те, которые можно там, грубо говоря, эти нарушения можно отнести там на недоработку коммунальных служб. Но остатки бигбордов, даже не остатки, а специально подготовленные бигборды к дню выборов со скрытой агитацией. То есть это единая команда и удар настав час. То есть эти два бигборда они были ну они до сих пор кстати висят то есть их никто не убирал они как бы хотя это по сути скрытая агитация то есть и никак по-другому это расценивать нельзя и их количество там по моему не две штуки то есть их очень много и следующие как бы моменты уже получается под вечер когда начинали уже свозиться протоколы окружной комиссии пошло самое уже такое, скажем, движение. В 99-м округе нам попало видео, два видео вернее, то есть они сейчас на сайте уже на центральном, как э, заступник головы окружной комиссии от партии регионов порвал бюллетень, э, забирая его у доверенной в Батьковщины. Это был один момент. А второй момент, это когда э, привезли, первая комиссия, которая приехала сдаваться, привезли в открытом мешке бюллетени, мешок из-под сахара, то есть как бы вообще непонятно как это, что это, ну и видео там достаточно такое эксклюзивное, там по лицам членов комиссии 99-ой ну, очень много было написано. То есть ну, люди, которые ну скажем так, действуют там, по, по буквам закона да, они ведут себя ну, спокойно, уверенно. А когда что-то происходит, или что-то было задумано, или какая-то задача стоит, и люди ведут себя соответствующе. То есть стоят, снимают их камерой, э, сидят два э, члена комиссии, принимают друг у друга, что-то перешептываются. То ну, а что скрывать, по сути? Ну, если вы говорите по сути, говорите всем, чтобы всем было слышно. То есть, соответственно, это отталкивает на мысль, что ну, о чем-то они разговаривали о таком, или там, да, там, или что-то было задумано такое, что не есть там законным особо. И опять же, по приемке всех этих протоколов ситуация по Кировоградской области ясна. 100-й и 101 округ до сих пор, по-моему, сдаются, если не ошибаюсь. То есть еще окружные комиссии результатов не огласили. И это уже вторые там двое с половиной суток это занимает по времени, потому что по сути, если все сделано э, правильно, то есть если комиссия работает, э, ну скажем так, четко и дельничные, и окружные, процесс должен занимать максимум там ну до середины следующего дня. То есть результаты сейчас. Борды. Следующий. Вот момент был зафиксирован, когда по двое человек э, заходили в кабинки. То есть там, и причем стоят члены комиссии, наблюдатели спокойно, то есть ну, все в порядке вещей, все нормально. Э, вот это вот зафиксированные листовки. Ну причем ну, достаточно нормально рассматривается, ну, как их можно было оставить. Я понимаю, когда они заклеены там максимально, да, там плотно. Это еще другой вопрос, но все равно, то есть ну, здесь их видно в полный, как бы, рост, вот тоже, тут полный ассортимент листовок. Вот момент, кстати, когда в доме престарелых, э, зафиксировал уже наш наблюдатель, помогали, э, скажем, сотрудники голосовать, ну тоже, то есть там определенные нормы были нарушены, то есть и заходили, помогали заходить, но опять же, ты что это там нарушение? Да, это нарушение. Но с другой стороны, там эти бабушки старые, там, ну, тут уже на грани закона им приходилось действовать. Это, это однозначно. Вот, кстати, случай яркий, все, наверное, там, кто по городу в этот день катался, видели опять распродажу картошки по 50 копеек, по социальным карточкам, которая продавалась. Ну, это все моменты скрытой агитации. То есть видно у человека карточка именная, видно от какого это кандидата, ну то есть фамилия человека, да, идет распродажа, там, ну скажем, назвать это аресту, агитацией, или, например, выборчик, ну в принципе можно. Вот. Следующий Это из моментов те, которые ну, такие основные, которые были зафиксированы, то есть в основном я их все озвучил. Единственные еще моменты, когда члены комиссии от Батьевщины за неявку были исключены, был еще тоже такой момент, несколько членов комиссии были исключены из списков до дня голосования, членов комиссии, по причине того, что ну, они опоздали. Они не могли найти село, то есть, ну, опять же, банальные такие вещи. Так, да, и вот. Был еще момент, когда э, наш, ну, нашими наблюдателями был момент, когда члены длиничной комиссии поехали в окружную вместе с печатью. Что в принципе является достаточно грубым нарушением. Еще, кстати, стоит заметить, что когда вот эта вот первая, первая дельница приехала сдаваться в 99-й округ с мешком с подсахара, там был еще второй момент очень интересный. На, на протоколах стояла печать э, номер дельницы их, а округ 102-й. Хотя должен быть 99-й. Ну, то есть, по сути, это, ну, как объяснил там доступник, это была просто техническая ошибка, там был складен акт, но все равно, то есть, ну, единственная печать, ну, слишком много совпадений, то есть, они первые приехали, и куча моментов, еще и печать не там, ну, очень много вопросов. Они проголосовал, один бюллетень бросил, второй вынес, зашел, начал им хвастаться. ну, то есть там был просто цирк. Милиция его как бы задержала, там был составлен акт, ну, как бы, у них там был нескучный день в этом плане. Вот, а теперь как бы подошли к самому основному, это результаты статистичного перерахунка голосей по всей Украине. То есть вот это вот результаты, те, которые фактически нами зафиксированы. Я думаю, когда сейчас ЦВК досчитается, в принципе, там расхождение будет там полпроцента ну, может от наших данных. Следует заметить, что как бы нас в день выборов наш сайт очень жестко додосили основной опоровский, додос атаками то есть, ну, сайт лежал, по сути, до где-то до 10 утра, до 12 там, часов дня еще как-то там сайт справлялся, была там посещаемость уже к тому времени, то есть до 15 тысяч человек, и потом сайт просто, ну, мощнейшие там атаки, причем... Сайт и карта порушений были на разных хостингах, видно было, что это было подготовлено, все запланировано. Атака была и на сайт, была атака, и на карту. То есть люди, те, которые знали о том, что можно сообщать день выборов о нарушениях на карту порушений, они просто не могли этого сделать. Потому что просто не могли зайти на этот сайт. И поэтому очень много информации от нас, как бы там, шло с задержкой с определенной, потому что, ну скажем так, вот это вот направление нашей работы, на которое мы там, да, надеялись, то есть на эту карту порушений, оно было просто остановлено из этого. И когда бы атаки велись, там боты были зафиксированы. В основном это Китай, Корея, то есть и количество там компьютеров, которые было подключено, там где-то 1050. То есть, ну, и в принципе, если в денежном эквиваленте кто-то потратил там в районе 10 тысяч долларов за один день просто за организацию. Это так, по слабым подсчетам на организацию этого как бы всего мероприятия. Ну, ярко выбор э, 57% и результаты как бы следующие. То есть, в принципе, если анализировать эти результаты там, и переносить их как бы на Кировоградскую область, самое основное, что как бы, ну, ярко бросаются в глаза э, результаты ну, 99-го, сейчас понятно, баллов, по результатам как бы выиграл. Четыре округа партии регионов выиграл. Но если проанализировать эти четыре округа, как там оппозиция сыграла, то есть Батькивщина второе место, удар по сути везде третье. То есть если бы в свое время, как они договаривались, например, удар бы снял своего кандидата в пользу Батькивщины или наоборот, эти голосов платила бы с запасом, с хорошим, чтобы обойти конкурентов от партии регионов. Поэтому, в принципе, ну, партия регионов там достаточно... Единственный, по-моему, в третьем округе там наиболее сильный получился кандидат, что даже если бы там результаты да, сложить в оттивщины удар, то их бы все равно не хватило. Но в трех округах там спокойно какой-то из них кандидатов, если бы они объединились, победил бы кандидатов в партии. А, вот это еще момент, который следующий как бы, висит в воздухе, завтра будет как бы, в Киеве тоже пресс-конференция, это те округа, которые мы закрывали 100%. Это наиболее, скажем, там, где конкурентная борьба, и очень много там ресурсов, и очень много там нарушений. И, кстати, большинство из них кстати, до сих пор еще считается, или там посчитались только сегодня. То, есть, ну, как бы, то на что мы как бы, там, рассчитывали, зафиксировать, мы то ну, как бы туда и вы, правильно выстрелили, Поэтому в целом как бы ситуация по выборам вот такая. Если есть вопросы, можно на них ответить. якобы вы ну, самые, якобы выборы по первому Ваша оценка. Как именно, но ну, в каком плане? Ну, в плане грань между законностью, там, да, ну, честностью проведения. Скажем так, если оценивать, ну, тут лучше, проще идти по округам, да, то есть, как бы, очень... 99 в 99-м округе, то есть, ну, они были, в принципе, честными, да, но если брать вот такие моменты, о которых я сказал, то есть определенные подозрения, да, там, к их честности. Но, если говорить с другой стороны, были ли зафиксированы конкретные нарушения, там, взяты там за руку, там, карусельщики какие-то, да, там, те, кто вбрасывал бюллетени, нет, этого не было. То есть, скорее всего, там были какие-то там другие методы, если они были. Да? Но опять же, если взять, например, 101 округ, то там очень серьезное противостояние было, то есть и, и выключали там в некоторых единицах свет при подсчетах, то есть ну, там особенно Черная там ситуация была очень яркая, когда он приехал на подсчет голосов, его там, там выключили свет на участке при подсчете, и прием голосов там идет ну, прием этих протоколов, люди там стоят очередями. Я комиссия, то есть, ну, основывается на том, что СВК у них данные не принимает, то есть, как бы, ну, людей разворачивает, там, или на доработку этих протоколов. Ну, то есть, в принципе, ну, если бы, ну, как бы, опять я говорю, если процедура делается правильно, придерживается всех норм закона, и люди ну, только по закону все как бы делают, то все делается очень быстро. Если идут какие-то задержки, да, там, то уже это можно говорить о том, что ну, что-то происходит. А вот конкретно что происходит, это надо уже конкретные факты понимать. Ну вот ваша позиция, самые э, результаты, какие какие бы будут, за какие люди голосовали, очень его. Э... В принципе, в большинстве это тот результат, за которые проголосовали люди. Ну, то есть, там если есть какая-то, да, то есть э, эти факты, ну, то есть явно, так сильно они не могут повлиять на результаты, все эти нарушения. То есть, в принципе, можно говорить о том, что это есть результаты, те, которые там люди хотели. С 25 по 27 жовтня в Мирску сбившилась кількість людей, которые собирались голосовать на домах, дома. Вы отследовали этот момент? Потому что говорят, что в связи с этим очень много таких порушений. Ну, наши спостерегачи просто не могли выбраться с этими как бы, да, там, выносными скринками, потому что, во-первых, они делали по, ну, как бы подсчет параллельный, тех, кто голосовал э, на единице, да? Второй человек мониторил как бы нарушение. Ну, то, что количество их увеличилось, да, действительно это было. Но то, что конкретно происходило там и как это все, да, там было, то есть там, честно, нечестно, то есть мы зафиксировать ну, просто физически. А ваши представники не проверяли э, заявки, показалось, что очень много было заявок, Ну, как бы до этого, то есть просто у нас не было доступа. Мы не могли это жить Ну а вы уважаете, что такого типа порушения... Ну, это, а это один из методов манипуляции. То есть это увеличение койка мест на спецдельницах, такие как больницы, это там, увеличение количества голосующих на дому. Это одни из методов манипуляции, там, как бы, которые потом можно использовать там, в чью-то сторону. вот так в принципе я, я думаю мы еще там два-три дня там будем собирать то собирать какие-то там нарушения потому что люди нам подвозят сейчас там фотографии всякие интересные видео то может мы еще соберем уже по факту собрание всего этого дела где нам еще. то пресс конференцию покажем Мурзинку, скажем такую <соценно> интересную <соценно>, которая более доказательная есть чем просто слова. хорошо все спасибо